Сеттинг Сталкера основан на постапокалиптическом мире, где действия происходят в зоне, опасной территории вокруг Чернобыльской АЭС, охваченной аномалиями и мутантами. Этот мир — это мрачное и беспощадное место, где люди, называемые сталкерами, исследуют его в поисках артефактов и ресурсов, несмотря на угрозы. Центральной темой является выживание, моральные дилеммы и исследования неизведанных территорий. Визуальный стиль очень запоминающийся, благодаря своей мрачной палитре. Основные цвета здесь это серые, зеленые и коричневые оттенки, создающие чувство упадка и разрушения. Часто используется тусклое освещение, туман и дым, которые усиливают атмосферу загадочности и тревоги. Графика аномалий. Визуально аномалии представлены яркими и искривленными явлениями, светящимися кольцами, мерцающими пятнами, электрическими вихрями. Также игра запоминается персонажами. Сталкеры в своем обличии часто носят защитную форму. Шлемы, маски, бронированные костюмы, иногда с элементами камуфляжа. Это позволяет им выжить в суровых условиях зоны. Важным элементом является разнообразие снаряжения. От рюкзаков и оружия до приборов для выживания. Артефакты и технологии. Некоторые артефакты и предметы, найденные в зоне, обладают необычными и странным внешним видом. Часто это светящиеся или искаженные формы, объекты с необычными свойствами. Ну и, конечно же, мутанты. Существа из зоны. Это перекошенные и искаженные формы жизни. От мутировавших животных до странных жутких существ, которые являются угрозой для сталкера. Этот мир походит на нечто знакомое, но в нем не все так, как кажется на первый взгляд. Фракции в сталкере играют ключевую роль в формировании атмосферы игры, отражая разнообразные философии и идеологии, существующие в мире зоны. Каждая из групп имеет уникальные цели, методы и мировоззрение, что влияет на взаимодействие игроков и их выбор в игре. Некоторые фракции олицетворяют порядок, другие — хаос, а некоторые находятся в поисках истины и силы. Начнем с долга. Это высокоорганизованная военизированная фракция, члены которой убеждены, что зона представляет серьезную угрозу человечеству и должна быть уничтожена или строго контролироваться. Они пытаются предотвратить распространение опасных аномалий и мутантов за пределы зоны. Члены долга — это военные, жестокой иерархией и дисциплиной, которые готовы бороться с любыми угрозами. Фракция строит свои действия на идее защиты человечества от разрушительных последствий зоны. Они носят военную форму, вооружены тяжелым оружием и оборудованы специальными средствами для борьбы с аномалиями. Это фракция, которая стремится вернуть мир в нормальное состояние, сдерживать разрушительные силы зоны. Также есть фракция «Свобода». Она как бы противоположность долгу. Она придерживается идеологии исследования и использования зоны в своих целях. Свободовцы считают, что зона — это не простая угроза, но и возможность для человечества. Они противоречат всем попыткам уничтожить зону, веря, что ее ресурсы могут быть использованы для прогресса. Они рассматривают зону как место, которое можно использовать для научных исследований и получать уникальные артефакты, которые могут изменить будущее. У Свободы нет такой строгой дисциплины, как у Долга. Их действия более хаотичны, и они ориентированы на свободу и независимость, что делает их более гибкими в принятии решений. Также есть Монолит, одна из самых загадочных и религиозных фракций в Stalker 2. Члены Монолита убеждены, что зона — это священное место, и их задача — защищать Монолит, мощный артефакт, скрытый в самом центре зоны. Этот артефакт, согласно их верованиям, обладает невероятной силой и является объектом поклонения. Члены фракции идут на все, чтобы защитить этот источник силы. Они готовы уничтожать всех, кто пытается нарушать священность этого места. Внешне Монолит представляет собой высокоорганизованную и фанатичную секту, которая придерживается строгих и религиозных догм и верит в пророчество, связанное с артефактом. Эта фракция живет по своим правилам и не признает существование иных мировоззрений. Также здесь есть наемники. Это профессионалы, которые работают за деньги и не привержены никакой идеологии. Они продают свои услуги как свободе, так и долгу, и могут даже действовать по собственным интересам, если это выгодно. Для них зона — это не место для поиска истины или борьбы с ее угрозами, а просто поле для заработка. Они готовы сотрудничать с любыми фракциями или работать по отдельности, выполняя задания на уничтожение, охрану, транспортировку или добычу. Наемники вооружены новейшими технологиями и всегда готовы к бою. Эта фракция олицетворяет прагматизм.
где основным мотивом является прибыль и выгода. Следующая фракция «Искра» — это научно-военная фракция, занимающаяся исследованием зоны. Они работают на научные институты и занимаются сбором данных, исследованиями аномалий и артефактов. В отличие от «Долга и свободы», «Искра» ориентируется на научное изучение зоны, что помогает обеспечить не только безопасность для ее исследователей, но и способствовать прогрессу в изучении аномалий. Эта фракция включает в себя как военных, так и ученых, которые работают вместе для защиты и анализа уникальных явлений зоны. Оборудование «Искры» состоит из высокотехнологичных приборов и средств защиты. Следующая интересная фракция — это Варта. Новая группировка, как раз появившаяся только в Сталкер 2, играющая роль сил охраны и правопорядка в зоне. Это высокоорганизованные силы, которые поддерживают стабильность и закон в самом сердце зоны. В отличие от Долга, который готов идти на крайние меры для уничтожения угроз, Варта ориентируется на поддержание порядка и соблюдение существующих структур власти. Они поддерживают контроль над территорией, создавая укрепления и используя современные системы защиты. Пламя — это радикальная фракция, отколовшаяся от свободы. Их идеология гораздо более агрессивная и направленная на разрушение существующих порядков. Члены этой фракции верят, что зона должна быть полностью освобождена от внешнего контроля, и что человечество должно взять на себя полную ответственность за ее исследование. Они считают, что любая власть, которая пытается контролировать зону, должна быть разрушена и действуют соответствующим образом. Это фракция, которая готова бороться с любыми угрозами с большой жестокостью. Каждая из фракций Stalker 2 имеет уникальную концепцию, которая отражает философские и идеологические различия между игроками и миром зоны. Долг представляет собой порядок и защиту, пытаясь уничтожить или изолировать угрозы, в то время как свобода верит в использование зоны для научного прогресса. Монолит демонстрирует религиозное поклонение силе зоны, а наемники являются просто людьми, которые хотят подзаработать. Искра и Варта фокусируются на научных исследованиях и поддержании порядка, в то время как Пламя активно борется за радикальные изменения. Все это делает мир Stalker 2 невероятно многослойным и динамичным, предлагая игрокам уникальные возможности для взаимодействия с фракциями, что имеет долгосрочные последствия для сюжетных линий и их действий в зоне.